Получился вот такой вот у нас каминно-печной набор. Набор состоит из, как всегда, кочерга, ну а также еще специальная метелочка и совочек. Все сделано эргономично, под рост заказчицы. Ну и мой рост тоже примерно такой же, чтобы можно было разные там угольки, там золу на совочек занести. Все это аккуратно вешается на специальный органайзер, который вообще-то называется сервитор. Но сервиторы бывают напольные и настенные. У каждого свои плюсы и минусы. Это настенный, чтобы напольный не стоял, об него никто не спотыкался, он не мешался рядом с печкой. На стенку будет повешено. Здесь в завиточках сделанные отверстия под крепежи, крючочки кованые, типа как бы на заклепках. В общем, вот такая красота вышла. Если мало ли вдруг кому-то что-то подобное понадобится, обращайтесь там по ссылке в описании, через комментарии. В общем, Алексей Васильев, Ковка Сварка.нет.